Добрый день, уважаемые читатели сайта smartphone.io. Сегодня мы поговорим о самом интересном э, предложении компании Samsung в среднем ценовом сегменте смартфон, Android смартфоне э, S5830 Galaxy Ice. Данное решение выступает э, своего рода конкурентом большому количеству решений компании LG, в частности LG Optimus One, а также LG GT 540. Решением от компании Acer, в частности тому же недавно рассматриваемому нами смартфону Acer E310, а также многим другим устройствам в ценном сегменте 300 долларов плюс. Как видим, корпус устройства реализован из пластика. Тогда как передняя панель, в свою очередь, покрыта глянцевым стеклом. Материалы корпуса между собой подогнаны достаточно неплохо, за исключением только крышки аккумуляторного блока, которая соприкасается на верхнем торце с каркасом корпуса. Как видим на картинке, она неплотно пролегает по той простой причине, что заслонка микро USB порта немножко выпирает над уровнем корпуса справедливости ради между тем отмечу, что э, тестирование на нашем ресурсе проходил не коммерческий образец, а, хотя хорошо доработана, но тем не менее инженерная версия, а потому э, быть может в коммерческом устройстве э, такой с позволения сказать ля будет исправлен. Что ж хотелось бы на это по крайней мере надеяться, поскольку э, если в целом устройство выглядит очень и очень достойно, то вот этот зазор как мне кажется, достаточно сильно портит всю картину. В основном сборка корпуса, как видим, очень и очень хорошая. Нигде никакого люфта, скрипа, зазора, за исключением вот этой части, не прослеживается. Материалы корпуса глянцевые со всех сторон, в том числе на торцах. А потому э, несложно догадаться, что Galaxy S5820 достаточно сильно полюбляет отпечатки пальцев. Протирать э, эти отпечатки я бы советовал больше всего специальной салфеткой для выполнения такого рода процедуры. Поскольку, как легко заметить, вот здесь видны царапины. Конечно же, достоверно мне неизвестно, какого возраста перед нами вот этот образец и как интенсивно им пользовались. Но лично у меня за недели полторы работы с устройством возникло несколько достаточно заметных отметин. Так что, по большому счету, я бы рекомендовал носить это устройство все-таки в специальном чехле. А вот если последний или нет в комплекте поставки данного смартфона, достоверно сказать не могу, поскольку, как я уже отмечал выше, тестирование проходил только инженерный образец без комплекта поставки как такового. Передняя панель, как видим, занимает 3,5 дюймовый дисплей, который в 5830 изготовлен на базе емкостной матрицы. Нажатие дисплей чувствителен, иконки меню как видим реагируют незамедлительно. Дисплей поддерживает функцию акселерометра, а также функцию мультитач. Диагональ дисплея 320 на 480 точек. Разрешение, э, цветопередача 16 миллионов оттенков. По дисплею реализованы две сенсорные кнопки, а также большая механическая клавиша. Последняя из элементов окантована тонким ободом из металла. Сенсорные кнопки во время пребывания телефона в режиме бездействия, как легко заметить, гаснут. Таким образом пользователю доступна кнопка с окантовкой по периметру. Впрочем, как только пользователь разблокирует устройство, сенсорные кнопки зажигаются одновременно. Чувствительность кнопок как и дисплея замечательная ровным счетом никаких нареканий нет и быть не может тыльная панель практически э, не практически а стопроцентно полностью прикрывается крышкой аккумуляторного блока крепление крышки на панель хорошее а вот снять ее поначалу достаточно непросто дело в том что крепление э, достаточно тугое а потому пользователю придется приложить определенные усилия. Кроме того, как я уже выше отмечал, корпус глянцевый, а потому при выполнении подобной процедуры можно заметить, что трубка ездит по пальцам. Впрочем, разобраться с таким креплением несложно. Samsung GT S5830 оснащен объемом памяти 158 мегабит. Всю устроенную память производитель предлагает использовать для установки различного программного обеспечения, тогда как пользовательский контент разрешено хранить на съемном накопителе. Стоит отметить, что в стандартной комплектации предусмотрен, предусмотрена флешка объемом 2 гигабайта. Максимальный объем накопителя, доступного для использования в S5830, это 32 гигабайта. Функциональных элементов на боковых торцах не очень много, однако хотелось бы вкратце упомянуть и о них. Как видим, на правой боковой панели находится кнопка включения выключения питания устройства, а также порт для вставки карты памяти. На, на противоположной панели реализована спаренная кнопка регулировки громкости, а также петля для крепления страховочного шнурка. И, наконец, на верхней грани расположен 3,5 мм, порт для подключения стандартных наушников, а также уже упомянутая, упомянутый порт в микро USB и наконец нижняя грань здесь мы видим зазор для того чтобы пользователь мог снять крышку аккумуляторного блока а также небольшую прорезь для которая прячет за собой встроенный микрофон в следующем э, видеоролике мы поговорим об оснащении устройства, а также о меню и коммуникациях.